А остальные, они у нас запрятаны, и они вылетают из-под кустов. Ружье тут дали, все помогают, прям все радостные. И мы стреляем с контейнера. С контейнера. Здесь вот на этой площадке мишени сложные. Они очень быстрые, секущие, дальние. Смотри ее двумя глазами. Так. Доброго дня, уважаемые подписчики. Я хочу сейчас вам немного рассказать про данную дисциплину по стрельбе. Дисциплина — это значит, есть несколько видов стрельбы, которые имеют свой характер. Они все разные. Но что их объединяет? Это объединяет то, что мишень, она летит в любом направлении, в заданном любом направлении. И задача стрелка попасть в эту мишень. То есть настройщики полетов направляют свое внимание для того, чтобы организовать так, чтобы стрелок не не специально, чтобы он там навредил, да, чтобы не попал, а чтобы определенный уровень сложности задать. Вот. Это вот игровое поле, пространство, которое простирается от примерно где-то 60-70 метров. Но сейчас здесь есть одна мишень С, которая взлетает сверху. Она летит прямо вниз. Она действительно находится 60 метров от нас. Это считается далеко. А так вообще дисциплина называется спортинг, ребята. Спортинг — это значит, чтобы мишень именно залетела в это пространство. Обязательно коснулась 40 метров. Вот. Спортинг компакт. Обязательно 40 метров. Но здесь у нас идет просто дисциплина спортинг. Поэтому в мишени есть какая-то мишень, которая идет свыше 40 метров. Вот мишень называется, обычная мишень среднего класса, да, медиумная. Она вообще сама по себе сделана из отходов производства в угольных производствах, где применяют угольный ресурс. Остаются такие отходы и называются пек, угольный пек. И вот это вот придает определенную массу, форму, и сделав его таким секущимся и обтекаемым по форме, она может рассекать воздух и летит довольно-таки достаточно на приличные расстояния. Ну, до 100 метров может взлетать, до 150 метров. Вот. Есть разные виды мишень. То есть вот есть средняя мишень, есть миди, это меньше, чем средняя мишень. Есть еще мини. Вот. Мишени расположены у нас, ребята, то есть машинки для мишени расположены где-то в лесу, где-то наверху, где-то спереди, например. Мы сейчас их не наблюдаем, вот видим сейчас вот эту машинку. А остальные, они у нас запрятаны, и они вылетают из-под кустов. Сегодня облачная погода, но все равно мишени очень хорошо видны и сами по себе очень своеобразны. Ну вот я стреляю в таких очках. Вот у меня есть беруши. Такие вот беруши обычные в техническом магазине. Я их покупаю. И дополнительно нужна будет кепка, чтобы тень не падала. Кроссовки. Вот такая вот штука. Подставка для ружья, чтобы можно было ставить вот так вот в момент ожидания. Fox Delta. Прикольно.
осколки летят. Я хотел рассказать про то, что мы занимаемся прикладами. Я с 10 лет являюсь охотником, таежником и в сопутствии с этим начал заниматься стендовой стрельбой. Также мы производим приклады, те, которые я больше всего помогаю людям, предоставляя их. И, пожалуйста, добро пожаловать, приходите, обращайтесь. Да. Получается, ребята, 5 мишеней, Да. 5 стоек, вернее. Да. 5 стоек. И каждой стойке стреляем по в зависимости от программы. Обычно стреляется 5 мишеней. Так. Но видите, он 6 указывает. 6 мишеней. Он раз, два, три, 4, 5, 6, 6, 6, да, он думает. Да. Смотри ее двумя глазами. Так. А потом Ну- переднюю чашку. Так. Ты скажи. Нет, Е. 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 Yes. Давай. Все верно. Все верно. Давай еще раз. Так. Давай. Артем, прямо вот она будет лететь вот так вот, да? Прямо вот так вот, вперед. Вперед, да? Прямо и не останавливай руки. Все хорошо. Смотри, прицелься. Нет, нет, нет. Да, это я тебя сбил. Смотри, она будет лететь. Воткнись кончиками стволами и иди спереди. Давай. Нормально? Отдачи нет? Давай. Так. Не, всё Артем. хорошо. Артем. такая сложноватая. Съесть сложновато, да? Ну-ка. А можно вот эту? Давай, Джи. Давай, H, давай, H. Вот хочет самый сложный, давай. Это сложная, да? Да. H вверх уходит. H вверх. Вот смотри, вот так вот, не поближе вот так. Вот так. Давай, сейчас Прямо будет H быстро сложно. в неё. Скажи ему H. Эй, H. Каш пул. Пул? Вон она. Вот Видел тут вот. её, да? Да. А? Видел ее? Наверху Видел. видел? Что-то мы стреляем, поэтому- Есть, сейчас будет. Сейчас он это. А мы еще возьмем. А он что сказал? 5. Ничего. H. H? Давай. Давай. Сейчас она будет. Вау! Молодец! Вот сейчас мы подошли к такой площадке своеобразной. Да, кстати, вот смотрите, организаторы соревнований дают такие наручники клеенные, да, чтобы идентифицировать на соревновании. Вот у нас площадочка. И мы стреляем с контейнера. С контейнера. Вот. Но тут не получается стрелять сверху вниз. Здесь стрельба идет. Но есть одна мишень такая снизу. Но в основном, видите, вон где стоит машинка наверху, на столбу. В опушке леса, внутри леса. Вот. Сейчас группа отстрелялась. Сейчас мы будем стрелять. Очень интересная площадка. Вот еще сзади стоит такая машинка. Обратите внимание. Ну, здесь, конечно, охотники. Вот, машинка. Вот, собака такая. Четкая ретривер лежит. Вот, и мы сейчас будем как раз стрелять, ребята. Вот. Здесь эта площадка уровень, ну, как сказать, не уровень там, но в моем понимании есть как сложные мишени, есть легкие мишени. Но некоторые говорят, как все они одинаково, но я, по мне, например, я все равно распределяю. Здесь вот на этой площадке мишени сложные. Они очень быстрые, секущие, дальние. Все, что может объединять в качестве того, что можно будет легче стрелять, это то, что они более-менее открытые, видные, желтые. То есть они не летят черной стороной или ребром, они раскрытые, но они очень быстрые, как я сказал, секущие и дальние. Ну что, будем сейчас стрелять, пробовать. Давайте. Вот и закончились соревнования.
по дисциплине спортинг. Сегодня прошли соревнования. Получается, начиная вот с этой линии, зеленой линии. Вот это все одна линия зеленая, ребята. Никакая не красная, не темная. Вся эта зеленая линия, в чем здесь именно есть диковинка? В том, что вот эта линия, она очень длинная. Ну, я не знаю, метров где-то 500-700 надо вот так вот пилить. Туда и обратно. Вот. И все, вот представьте, вот это все стенды. Посмотрите эти площадки. Очень много прямо. Вот 100 мишеней они так раздробили, что по каждой площадке где-то там по 15 стрельнешь. Где-то чуть больше. И настолько это разнообразно становится, что человек просто перенасыщается. Сейчас мы вот пришли с друзьями. Владимир, да? Да. Я Артем. Давай, Артем, покажи тебя. Да. Артем. Да. Друзья, товарищи, сегодня мы пришли сюда. Да, я обучаю ребят сегодня. И плюс мы сегодня отдыхаем с друзьями. Вот. Да, уикенд. Сейчас ждем результатов. Чаю, пиццу заказали. Вот много очень веселых людей. Стрелки — это такие люди, такая культура людей, когда куда бы ты ни прибыл. Вот я не знаю английский язык, но все встречают на ура, приветствуют. Вот мне сюда, мне ружье тут дали, все помогают, прямо все радостные. Хорошо, прямо это в Южной Африке, в Йоханнесбурге. Сегодня у нас тут погода осенняя, осень. И температура такая умеренная. Здесь, кстати, рядом находится экватор, ребята. Ну, пингвины, да, здесь нет белых медведей, как у нас в Якутии. Здесь пингвины, там близко к экватору, поэтому температура такая умеренная, да? Какая температура, Оля? Как тебе? Климат хороший, сухой. Влажности нет. Комфортная температура, да. Вот, приезжайте, постреляем. Да, очень много фруктов всего, да. Сегодня мы вот стреляли здесь, и вот здесь вот кукуруза, вот все это растет. И мы вот стреляли, видели этот, да, косули, газели, или как там их называют, то, что вот гепарды чем питаются. Мы смотрим это по телевизору. В общем, настроение хорошее, сейчас ждем результатов. Ставьте лайки. Ставьте лайки, будем рады.